Сістер, привіт! Е, хотіла по відео тебе набрати, але тут зв'язок, то є, то нема, тож пишу голосове. Слухай, ну я у захваті, як ти все так круто з асоціацією розрулила. Будемо сподіватися, що твій план спрацює. Якщо мене приймуть туди, зроблю тебе своїм постійним двійником. А якщо серйозно, я справді тобою пишаюся і люблю. Тримайся, приїду у суботу, а у неділю всі разом до мами у гості поїдемо. Так, ну все, я побігла на тренінг. Та кому я На водні гірки, прикинь, їх тут вісім штук. Дуже добре, Тетяно, що ви звернулися саме до мене. Я зроблю все можливе, що від мене залежить, щоб вам допомогти. Розкажіть, що вас бентежить? Це те, про що я думаю, у вас. три месяца назад я переехала сюда с Востока это был сложный период в жизни постоянные проблемы нервы хроническая усталость начали впадать в волосы я забеспокоилась обратилась к врачам мне поставили страшный диагноз. Какой жах. Для меня в тот момент мир рухнул. Так стало страшно и одиноко. Хотелось просто свернуться калачиком, целыми днями лежать и плакать. Я всегда была такой активной, жизнерадостной, участвовала во всех мероприятиях. У себя в городе и в модельную школу ходила, волонтерством занималась, и картины рисовала. А тут будто из меня воздух выпустили. Я даже не знаю, что сказать. Помогла дочка. Она забрала меня к себе, выделила отдельную комнату, окружила заботой, вниманием. Они с внучкой не давали мне впасть в уныние, отвлекали от дурных мыслей, поддерживали всячески. Это чудово, коли... Есть родина, которая вас поддерживает. Да? А позавчера я получила результаты последних анализов. Вот. Я не зовсім понимаю. То вы здоровы? Да. Врачи поставили ошибочный диагноз. Как мне объяснили, такое иногда бывает. На фоне стресса появляются показатели, которые могут быть приняты за болезнь. А у меня этого стресса последнее время было более чем достаточно. Произошла ошибка. Так это же чудовая новина. Это чудово, я очень за вас рада. Только вот мне издаете, что вы что мы за засмучены. Понимаете, у меня с дочкой очень сложные отношения. Я человек авторитарный. Когда она выходила замуж, я была категорически против. Пыталась всячески ее отговорить, даже поссорить их. В итоге мы с ней так. Сильно поругались, что она даже на свадьбу меня не позвала. А как только представилась возможность, переехала с семьей в другой город. Мы не общались, не созванивались. Я даже в Инстаграм зарегистрировалась, чтобы следить за ее жизнью и быть в курсе всех дел. Оттуда про рождение внучки. Про смерть зятя узнала. Если бы не моя болезнь, мы бы никогда с ней не помирились. А сейчас она буквально пылинки с меня сдувает. И внучка старается бабушку радовать. Наверное, вы меня не поймете. Но несмотря на болезнь, это был самый счастливый период в моей жизни. Теперь, когда она узнает, что я здорова, как она поведет себя? Будет продолжать любить или все вернется на круги своя? Что мне делать? Рассказать, что я здорова и потерять семью? І продовжати делать вигляд, що я умираю і бути щасливою. Складна ситуація. Але мені здається, що не можна обманювати рідних тим більше в такому питанні. Чим швидше ви їм все розкажете, тим краще. Ваша дочка і онука. Вони вас не жаліють, вони вас люблять. Саме тому вони і піклуються про вас. Бо ви для них найрідніша людина у світі. І коли вони дізнаються, що ви здорові, вони будуть просто щасливими. Думаєте? я впевнена в цьому. До того ж, як я розумію, за ці кілька місяців ви теж змінилися. І більше не припуститися таких прикрих помилок. Не будете нав'язувати вашим рідним свою думку. У вас з'явився шанс почати все з чистого аркуша. Скористайтесь ним і будете щасливі і ви, і ваші близькі люди. Ну да, вы правы. Сейчас вернусь домой и все вам расскажу. Что. -то... Спасибо вам большое за то, что выслушали меня. Помогли.